Автоматически отключается, да. Ну и с вежливости. На полсловия. Я не хочу делать замечание, что Геннадий Андреевич пил чужой чай, но тем не менее это возможно. Потому что мы одна семья здесь. Может быть, даже вообще из одного чайника, из одной чашки. И многое то, что он сказал, я готов согласиться. Мы должны отменить ЕГЭ. И это программа ЛДПР, а не «Справедливой России», господин Миронов. Давайте делать ссылки, какая партия выдвинула какой-либо тезис. Вот тезис о вооруженном восстании – это ваш, большевики. ЛДПР никогда не выдвинет. Но введение госмонополии на алкоголь или русский вопрос наш вы забрали, пожалуйста, но делайте ссылку. У кого взяли? На чай не сделали ссылку, а здесь мы будем следить за вами, чтобы вы все-таки ориентировались. Поэтому не жалко, когда берут, но создается впечатление, что у каких-то партий не хватает элементарного творческого потенциала. Вот взять у кого-то что-либо. Поэтому согласен, давайте ЕГЭ отменим. Согласны, чтобы внимание инженерному корпусу. И не просто, чтобы у нас был снова достойный, огромный инженерный корпус, потому что только они могут создать нормальную промышленность. Торговать все научатся. Это быстро. Особенно обманывать. Плохой товар спихнуть, цены завысить. Это все научатся, самые малограмотные. Так торгует вся Азия, Африка и даже хваленая Европа. Все готовы. Это не проблема научиться. А вот создавать, производить только инженеры. И здесь у меня просьба к руководству страны. Давайте эксперимент проведем. В какой-то губернии отдадим новой команде, именно 30-40 инженеров-ученых, они покажут, как надо управлять территориями. Губернатор занимается собою. Он думает о том, чтобы его переизбрали, переназначили, он занимается выборами. А вот управлением он практически не занимается. Он думает только вот отношения по вертикали, как вы похвалили бы, где бы, так сказать, найти какую-то поддержку. В одном месте, депрессивный, дайте самый депрессивный регион. Через 2 года жилье будет стоить 50% дешевле, ЖКХ дешевле, продукты питания дешевле, все изменится. Потому что ученые и инженеры, они по-другому мыслят. Они созидатели. Их не интересуют ни выборы, ни какие-либо склоки, и тем более коррупция. И мы увидим, что можно путем создания этой управленческой команды 21 века. У нас классика. При царе губернатор, при советской власти секретарь обкома и сегодня. Этот человек, вот на него, что от него толку? Его обложила мафия вокруг? Или коррупционные схемы, или криминал. И он ничего не может делать. А их всех убрать. А 30-40 чужих инженеров, но русских, наших, российских, я вас уверяю, будет успех. Давайте вот такой вариант где-то сделаем. Потому что в масштабах всей страны тяжело. А вот где-то попробовать можно. То же самое остается, программу мы уже дали, по Дальнему Востоку. У нас там 20 пунктов. Если их запустить, мы увидим, так сказать, успех. Если просто будет мощная корпорация, много чиновников, и что-то они по чуть-чуть будут делать, это не вдохновит население. Поэтому здесь обязательно весь смысл, то, что мы сегодня делаем, это помочь, посоветовать в решении кадровых вопросов. Я не имею в виду, чтобы предлагать конкретно кандидатуры. Это должны быть новые специалисты, патриоты. У них не должно быть счетов за границей, недвижимости за границей. Им нечего писать в декларациях о расходах. У них нет расходов. Они живут в 3-комнатной квартире. Жена и 2 детей. Все. У них нет больше ничего. Ни дач, ни машин. Чистая декларация. Доход – 1 зарплата. Там 50-60 тысяч. И такие патриоты в основном в Сибири и Дальний Восток. Давайте на них сделаем упор. Юг, к сожалению, всегда в любой стране мира подводит. Южная Италия, Южная Франция, Южная Греция и так далее. Поэтому здесь вот этот вот упор на кадры, и именно они, так сказать, могут решить многие вопросы. Налоги. Мы ввозное оборудование для машиностроения наше освобождаем от пошлин, от налогов, а свое, наоборот, душим налогами. Ну так нельзя, дискриминация. Я понимаю, возможно, чужое импортное лучше, а наше, может быть, еще не такого качества, но оно никогда не будет хорошим, если мы будем душить свое и создавать привилегии для других. Надо какой-то вариант найти. При этом, конечно, вот вступление в ВТО многие обсуждают. Согласен, много минусов, но вступление в ВТО
это многопартийность в экономике. Она имеет минусы. Мы с вами имели однопартийный режим, очень хороший. Я никогда не выступал против советской власти, но народ не захотел. Так и народ не хочет покупать только свою колбасу, свои ботинки, свои часы, только одно отечественное, а другое лучше. Даже если мы не вступим в ВТО, люди будут смотреть, как там в другой стране, где товар лучше. Вот заставьте наших детей покупать квас. Из 10 9 откажутся. Я все время говорю, эксперимент. Что будете, квас пить? Нет, фанту даем. Спрайт даем. И даем кока-колу. Ну, лучше те по качеству, хуже по внутреннему своему содержанию. Но смогли так сделать, что вот ребенок пьет пепси-колу, ему больше нравится. Ну, давайте сделаем квас. Но если не получается квас лучше пепси-колы, запрещать будем снова любые напитки из-за рубежа, то это подход к тому, чтобы не вступать куда-либо. Конечно, издержки. Лучше закрыться страной. У нас будут рабочие места для всех. Мы решим проблему с жильем, с преступностью. Все может сделать. Можно вообще без какой-то партии. Просто чиновники, и мы одна страна. И ресурсы есть. Но молодежь не захочет. К сожалению, молодежь сегодня ходит с айподами, они уже знают, что происходит в Австралии. Их совершенно не интересует, что где-то мы запустили оборонные предприятия. Да, наши танки, а им не нужны танки, можете понять? Что другая молодежь. Если хвалиться снова танками, ракет, да, ракеты. Да вот самолеты полетят 9 мая. А вечером дискотека его интересует. Его интересуют новые какие-то потребительские товары. Я согласен, духовность выше. Но без потребления люди не хотят, они хотят что-то одевать на себя. Ехать в каких-то машинах, отдыхать как-то. В Сочи же мы не можем до сих пор отдыхать с вами. Сколько уже лет? До войны в палатках отдыхали мои родители. И ехали с удовольствием, потому что никуда больше нельзя было поехать. Сейчас построили дворцы, и мы тоже не можем поехать, потому что $1000 ночь. И это плохо. Построили для богачей. Поэтому давайте пустые наши пляжи-то застроим для молодежи, для нашей. И они не будут смотреть туда, на заморские курорты. Но, к сожалению, здесь вот не срабатывает. К сожалению, мы не можем добиться, чтобы хотя бы отдали бы нашим гражданам пустое побережье. Сочи ваше, отдайте Анапу и Темрюк для студентов, для рабочих, для бедных, для автокемпингов, чтобы люди приехали, за копейки отдохнули. Дайте дешевый поезд Москва-Анапа, чтобы вся молодежь могла ехать на свой юг. Это все можно делать. Поэтому есть возможности, необходимые по налогам, по кадрам. Но хочу напомнить слова Билла Клинтона, который сказал, что путем, так сказать, такого самонадеянности Горбачева, пятой колонной, созданной здесь в Советском Союзе, ошибок руководства, они получили Россию как придаток нужной Америке и получили Россию в том виде, как хотел сделать ее Труман, но через атомную войну. Они получили сырьевую колонию без всякой атомной войны. Страна работает на них. Но, говорит, не надо еще останавливаться. Надо растянить Российскую Федерацию на 30-40 маленьких государств, чтобы они столкнулись друг с другом, то есть устроить нам Балканы. И, уходя отсюда, Клинтон прощался с страной, подошел и Явлинский пожал ему руку. А через 12 лет некоторые из этого зала сожалеют, что Явлинский не стал кандидатом в президенты. Он сдавал Курилы японцам, он сдавал Кавказ туркам, он сдавал Российскую Федерацию США. Таких людей не только нельзя допускать как кандидат в президенты, вообще к политической деятельности. А они герои на Болотной. Там стояли с флагами Явлинский, а в это время Митрохин давал интервью, что он против Болотной. Что это такое? Вот? Как «Справедливая Россия». Сперва они с Кремлем, 10 лет Миронов, третье лицо в стране, все за. Теперь они все против. И тоже стоят на Болотной. А там уже стреляют. Там уже ножи, там уже кровь. Вот чего хотите вы, левые. Эти левые уже успокоились, а это новые левые. А еще хуже, там есть у них и левый фронт, так сказать, Удальцовы. А почему Удальцов до сих пор гуляет по Москве? Потому что имени его прадедушки названа улица города Москвы. Улица Удальцова в Москве. Это его прадедушка. И он понимает, что если именем прадедушки названа улица, чего же не пошуметь правнуку-то? Поэтому предлагаю убрать название всех улиц городов в честь революционеров. Всех убрать. Мы порождаем сами. Мы провоцируем правнуков заниматься опять революцией. Это мы делаем. Потому что он не может успокоиться. Дедушка, прадед завоевал имя, чтобы была улица, а он никто. Двухкомнатная квартира, 2 детей, жена, денег нет. И у него неудачник юрист, как Ленин.
Опять ничего не получилось. Работать не может, надо куда-то поехать за границу. Там научат, будет новое поколение, новое, так сказать, поколение революционеров. Поэтому в заключении я прошу, давайте работать в положительном формате. То, что было плохое, нам всем известно. Давайте с хорошим согласимся. Добавьте полминуты. Еще 30 секунд, раз ему дали. Да, я добавляю, я чайник пил конечно. еще 30 секунд. Минута. 30 секунд. 30 секунд. Значит. Положительный формат. Вы понимаете, что сегодня праздник. Нельзя отвергать кандидатуру, если человек еще не вступил в должность. Поработает полгода, год. Пожалуйста, при следующем отчете можно критиковать. Мы же на свадьбе не говорим, плохая невеста, плохой жених. В день рождения мы же не говорим что-то. Мы говорим, пусть поживут, может быть, все получится. Но здесь человек еще вчера был главой государства. Это алогично. Вчера еще был главой государства. Спасибо, Владимир Ильич.